Это как хорошо за ручку. Бабуля, покажись. Во. Так, королева-мать. Угу. И опять семейка Адамс, да? Точно. Ух ты. Макуля, Макуля. Серьезно? Давай кофточку достанем. А сейчас выйдем на улицу и согреемся. Так ведь, Макулюша? Так ведь? Так ведь? Так ведь? Угу. О, вот ты молодец. Больше всего волос здесь почему-то. Ну, как есть. Здесь поменьше. А у папы 10 сантиметров.